И всем привет, дорогие друзья! В этом видео я покажу вам, как я нашел костер, который исполняет желания. Ну а перед началом ролика я попрошу тебя подписаться на канал. Тебе просто, а мне приятно. Всем приятного просмотра. Мисс Лань, здравствуйте. Снова промах. Вариантов все меньше и меньше. В чем дело? Кто ты? Если хочешь записаться в гильдию, поговори с Катериной. Ты уже вступил в гильдию? Прошу прощения, хоть я и глава местного отделения гильдии, но я не очень пристально слежу за набором кадров. Поэтому я не знаю всех новобранцев в лицо, но ты ведь уже совсем не новобранец, верно? Ты похож на закаленного в боях искателя приключений. Может быть, ты сможешь мне помочь? Я хочу подчеркнуть, что это личное поручение, а не задание гильдии. Хорошо, договорились. Мне нравится твой энтузиазм, но соглашаться на задание, не узнав его условия, крайне неразумно. Твое задание победить двух больших величуров с огромными щитами. И их щиты заряжены геоэнергией, ничего слишком опасного, но будь осторожен. Тебе нужно только победить их, после этого возвращайся ко мне за наградой. Ах да, если тебе не по пути попадется что-то связанное с мечом, принеси это что-то мне. А если нет, то ничего страшного. Чтобы получить награду, тебе нужно только победить хиличуров. Можешь приступать к выполнению. Понимаю. Поручение принято, я это понял. Подожди, я хочу просто узнать, как попасть вон сюда. Вот. Мне кажется, я знаю, как это сделать. Это же по-любому нужно упасть, да, сюда. Серьезно? Это так работает? Японский бог. Взял, называется, задание победить всего лишь двух монстров, а? Собака Сатова, и они вон двое сидят. Издеваются точно. Они тоже на меня нападают. Это что за what the fuck вы гоните? Давай, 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 давай. Мне нужно победить всего лишь одного. Не нужно еще одного побеждать. Так, один готов. Один готов. Вот двое еще. Давай, ты разобьешься, камень. Да, есть. Все. Когда тебе было? Ну, ты уже был на грани. Два сундучка как бы здесь. И это первый. Это геокол. Это то, что я сейчас возьму. Второй драгоценный сундук. Который тоже не понадобится. Ну и пофармим сейчас. Старое письмо здесь есть. Вот до чего может довести жадность. Когда ставки высоки, ты просто не можешь остановиться. Стоило просто забрать сокровища и сразу возвращаться домой. Зачем же я направился к этому проклятому костру? Тогда тогда бы дурацкий механизм не сработал бы, и я не оказался бы в плену у чудовища. Любой, кто захочет сразиться с этим монстром, может просто загадать желание у костра. Желаю вам удачи. Хорошо, спасибо. На обратной стороне есть карта с пометками. Давай проверим места, обозначенные на карте. Костер, который выполняет желание. Даже память понятно, что такого не бывает. Интересно, что за костер, который выполняет желание. Должно быть, костер и есть сокровище. В письме сказано, что его надо зажечь. Офигеть. Вот этот костер будет исполнять желание? Так, давайте зажгем этот костер уже. У меня только одна зажигательная. Оп. Ничего не происходит. Этот костер... Ой, осторожно. Этот костер, походу, не работает. Что ты делаешь? Ты что, дурак, что ли? На. Ну все, пока. Повсюду эти мерзавцы.
Что это там такое? Уж не обронючего похитителя сокровищ? Так, подожди, где? А, здесь? Ну, типа, я ничего такого не вижу. Вся эта история с выполняющим желание костром полная ерунда, а вот сокровища под этим костром очень даже настоящие. Начальница сказала, чтобы я оставил бумагу и просто ждал, кто-нибудь точно попадется. Выгодное дельце. К слову, там так много сокровищ, что за один раз не унести. Начальница посоветовала мне закрыть сокровища на вершине склона Зимородка. Там есть большое засохшее дерево, начальница его легко найдет. Угу. Вот оно, это большое засохшее дерево. А, вот склон Зимородка. Клад должен быть зарыт именно тут. Да, я как всегда не успевал прочитать. Вот, копать можно, но... Давайте копать. О, драгоценный сундук. Это все? Ну, класс, класс. Вот так и закончилась эта загадка. Да. Быстро. Птица высокого полета. Я выполнил твое задание. Ты уже разобрался с келичурами? Да. Отлично сработало. Сработано. Настоящий искатель приключений. Вот твоя награда. Спасибо, береги себя. Я полагаю, тебе удалось найти меч, да? Понятно, так я и думала. Спасибо, вот твоя награда. Хорошего дня. Спасибо тебе за награду. Вот такое недолгое приключение у нас получилось. Если оно тебе понравилось, то ставь лайк, подписывайся на канал. Ну, а я пошел продолжать проходить что-нибудь дальше. Пока-пока.